Инструмент решает. Здорово, друзья, это Ник 86, и в этом видосе, ребята, будем менять втулки стабилизатора и стойки стабилизатора. В общем, при затяжном повороте появился стук и скрежет. Не, ну инструмент решает, конечно. Я сейчас за это время только максимум бы подтянул штаны. Все прям гараж. Так, вот они. На них я отъездил 2 года. Усиленные Mavica. И эти. Набор такой козырный. Слушай, ты когда вообще там на море уезжаешь, ты скажи, я подрежу тебе гараж. Открутиться должна нормально с того, что меняли это 2 года назад. Заржаветь ничего не успела. Какие запчасти будут? Так, в Вестошопе я заказал что? Стойки стабилизатора завод. Да, дорого. В общем, этот видос будет очень дорогой. Полностью заводские. То, что ставят на конвейере. Вот они. Они, конечно, не как мавиковские держат. Вот, мавиковские вот так вот одним пальцем, конечно, сдавить невозможно. То есть не сдавить, а с места сдвинуть. Этим можно. И в чем прикол? Блин, заводские, они идут без метисов. Это нужно все докупать. И, кстати, гаечка с тефлоном сюда не идет. Там резьба маленько другая. Вот в чем прикол. Приходится брать гровер, шайбу. Но это конкретно оригинал завод. Это стойка стабилизатора нового образца, которые уже шли на новые Весты, начиная с 2019 года и на Весту NG. Дальше мы возвращаемся к стоку. Втулочки стабилизатора будут конструктивно, как заводские, фирмы CTR. Но здесь будет усиление небольшое. Здесь вот пластик. И скоба тоже уже будет заводская. А те от иномарки придется снять из того, что они мне скрипели и скрипят всегда. Первых 2000 они вообще не скрипели, а потом уже начали даже летом. Не то что зимой. Про зиму вообще молчу. Летом даже начали скрипеть. Сейчас я вскрою, посмотрим. Вот, смотрите. Здесь пластиковое усиление, стрелочка. Как ставить. Вот скоба заводская новая. Все это ставится. Тут есть на обжим размерчик. Вот. И все это обжимается. Здесь уже видок интересный. А там я брал вот такие, как вы помните, гармошка скоба. Но втулки стабилизатора мне в Экзисте кореша продали самые дешевые и сказали: братан, работать будет 100%. Мы не первый год на подборе запчастей. Серега, большое тебе спасибо за подгон. Вот. А оказывается, можно было скобы взять вообще по дешману, но резину нужно было брать хорошую. Ну-ка, давай своей профессиональной рукой. Закусы есть? Да ну, смазка добавится, а так. Ну, вот и тут. Жень, вы, может быть... Она заела, да? Она как он. Ну, туго, все равно уже это. Смазочку надо. Да. Смазочку. А пыльник живой? Да так-то все цело. Все цело. В общем, низ получается, ну как они говорят, верх остается целым, низ там под напряжением. Это получается вот нижний, да? Она полегче ходит. Вот, да. Вот на нижний. Да, низ вот. Вверху. А верх прям как был новый. Вот они так с новой были. Ну, туговато. И она, знаешь, как в одном моменте вот вроде мягко-мягко, потом туго. Мягко. Вот тут туго в середине, помягче. Ну, ход все равно сверху ход не такой, да, как снизу. Как снизу раздолбало. Расходится быстро. Сейчас тебе все отдам. Кстати, одна стоечка стоит почти 2000. Так что комплект выходит... комплект выходит 3800, 3900. Но с доставкой все равно выйдет 4, ребята. 4000. Но
Зато это оригинал. Ни разу с Вестошопа я подделку не ловил. Всегда все было четенько. Вторая сторона правая. Это верхняя, да? Да. Кстати, обе нормальные. Чисто раздолбанная, только водительская. У меня есть левый било и скрипело очень Ну, сильно. это тугая. Это как бы Все четко. нормально. Это тоже кузнецкие дороги. Кому интересно, в Google можете забить и посмотреть кузнецкие дороги в каком состоянии. А лучше приехать. А лучше приехать, да. Так что они 2 года все-таки продержались у меня. Давай. Сейчас. Ну, в общем, в ход пошла правая сторона. Все там уже Женя монтирует, ставит, не будем мешать. Снимаем бложек. Ну вот, правая сторона, вот как ставил, они тугие были. Конечно, потуже чуть-чуть. Но такое чувство, что они новые. Все четко. Ну-ка. И здесь. Здесь даже... Блин, во! Раньше вот так было. Да. Все четко. Левая сторона вся разбилась. Ну, только низ. Верх был хорошим. А правая сторона до сих пор, спустя 2 года, держится. Кузнецкие дороги. И главное, в чем прикол? Зимой не ощущалось совсем. Зимой снег. Да. Зимой не ощущается. Ощутил я весной. Слегка в холод. Вот, прям такой дробный стук и скрип. Конкретный сильный скрип. Как будто колодки закисли. Вот. И вот сейчас вот жара пошла, более-менее. И все. И скрип пропал, и стук пропал. Ну, Слева. Брат сегодня все заказывал, у него хватило, конечно, полгода. Вот, а эти 2 года прослужили. И то еще он тогда, нет, не то ли, он не то ли, пацан, я на крузе менял. Не железные, Понял. а вообще пластиковые. Понял тебя. В общем, вот. Из всех шарниров один только негодный, нижний. Все. Ну все. Осталось только втулку стабилизатора, если попробовать заменить. Ну, инструмент решает. Гараж четкий, конечно. И на марочке можно чинить, ребята. Если что, номер я дам вам. Где это делается. Все будет четко у вас. Огонь. Так, ребята, дошло время до втулок стабилизатора. Вместе с кубом. Помните, я вроде от Hyundai. Ну да, от Hyundai ставил. Вот они. Сейчас там отвернем, я покажу. И там будет стопудово налет, жир, все дела. И нужно обезжирить, чтобы потом хорошенько так все прикипело. И хотя бы первое время там не проворачивался стабилизатор. О, кстати, на коробке щуп, вон, и желтый. Это предназначен, чтобы ты контролировал масло. Оттуда, откуда-то. Ты должен залезть туда. И есть такие щупы, продаются. Это вроде тоже. И это заглушка, продается щуп. Он там вставляется, и вот ты контролируешь масло. А как ты оттуда залезешь? О, болтик. Тоже 2 года им. Я все меняю в паре всегда. Независимо от пробега. Кстати, они затягивались очень сильно, вжимались они прям классно. Но заскрипели где-то уже через полгода. Слушай, подожди. Как видео. Вот это реакция. Ну что, ребята, вот, вытащили. Сразу здесь на резине выработка пошла. Здесь конкретно стаб прокручивался. Выработка есть. Вот, смотрите, расслоение резины. Это то, что я взял самое дешевое. До этого все было четко. Вот. Так, сейчас нужно все обезжирить. Женя, приходи, да. А, Ты видал, что
Что там еще осталось, да? Ну вот, грязь убираем. Налет всякий от резины, чтобы стаб был чистый. Ну вот, все, он тут обработал, почистил. Все. Кстати, на новой Весте этих ограничителей нету. На Весте NG, китайской, которая. Из-за этого у них стаб гуляет туда-сюда. Мне нравится то, что там есть пластик, видишь, усиление. Да. И он сжимает, вот он. Он еще больше. Да, зажмет он классно. Я тут заметил, видите, резинка порвалась. Хотя, к чему тут рваться, я не понимаю. Здесь же на сжатие. Так вот никто же не сгибал. И здесь такой глубокий порез. Мне кажется, это был просто нормальный такой удар. Из-за этого, кстати, и стойку стабилизатора разолбала. Сейчас посмотрим правую сторону. Но здесь нету. Здесь все окей. Но резина такая уже дубовая стала. Она была мягкая-мягкая. В общем, вот. Еще раз покажу. Вот тут вот все скрипы, все стуки. Все, ребят, Женя все сделал. Все четко. Большое спасибо ему за это. Прям вообще все идеально. По кайфу. Менять, ребята, кстати, очень сложно. Смотрите. Наконечник. Он здесь конкретно мешает. Пыльник мешает. Ход там вообще просто маленький. Там пришлось ключ один упакать. Просто его спиливать, чтобы он был очень тонкий. И только тогда вы сможете подлезть. Еще здесь защита вот это мешает. Вот она. Может, и есть какой-то другой вариант? Не, ну есть, конечно, там этот ключи. Это надо заказывать, ждать. Но уже не есть болгарка и руки. Все четко, ребята. Все новое теперь в купе. И здесь все новенькое. Блин, 4000 эти стоят. Вот это стоит 1500 либо 2000, я не помню точно. Но как минимум пятак комплект стоит. Конечно, уже цены такие пошли на Ладу. То, что нифига это уже не Лада, а по ценам это иномарка. Ну и все. Итак, друзья, еду домой. Вот на этом месте у меня был стук слева. Все, его нету. Залетаю вообще просто бомбезно. В общем, вердикт. Уже покатался, понял все. С этими втулками стабилизатора и стойками стабилизатора машина помягче себя ведет. С Mavic она более такая все-таки собранная была. С Mavic стойками стабилизатора она более собранная была. Это факт. Не знаю, как объяснить, но просто мне кажется, из того, что там шарнир более зажатый и ну, машина такая прям можно было так вот рыскать. Вот. Здесь такого нету. Здесь все мягенько. Ну, по заводу. Спорт ушел. Ну, не знаю, как эти заводские долго продержатся. Тюнингованные продержались 2 года. И опять правая сторона вся в идеале. Левая сторона подушатана из того, что попал я по ходу в какую-то сильную яму. И это было видно тоже и по втулкам стабилизатора. Потому что, как видели, разорвало. Это не просто так. Вот. В принципе, на этом все. Конечно, все заводское стоит очень дорого. Ну, CTR сейчас тоже стали считать заводом из-за того, что это качество, типа. Вот. Если покупать этот комплект и платить за работу, у вас уйдет где-то 8000. Если вы будете брать тюнингованный, как я до этого брал, там стойка стабилизатора она уже стоит не 1200, как тогда, а 800-900 рублей. Вот. Плюс втулки эти тоже они были по бюджету, там в косарь я обошелся, помню. И так получается, даже по тем деньгам косарь это втулки, скобы и стойки стабилизатора
1200, 1200, 2400, 3400, плюс замена 1700, 4500. А это, видите, с заменой 8 выходит. Решать вам. Но хотя и аналоги ходили хорошо, кроме втулок стабилизатора. Резина реально была говенная. Брал тогда я ее за 300 рублей. Не берите. Хорошая резина тогда стоила 600 рублей. Сейчас косарь. Хочу дополнить. Как вы помните, я говорил, еще был и скрип. Такое чувство, что шарово закисло. Скрип был при трогании, когда машина трогается. Скрип был при повороте руля. И скрип был тогда, когда я из машины вылазил, когда пружина срабатывала. Я думал, это реально шаровый, там, наконечник, там, опора, может быть. Нет, это был сухарь у стойки стабилизатора. Он треснул из-за удара. Если бы он бы не треснул, не было бы никаких скрипов. Все было бы нормально. Вот сейчас смотрите, я выйду, и все, и скрипа нету, реально нету. Ну и вот, и то, что говорит диагностика, получается, самая простая, то, что из-за удара все и сломалось. Если бы я бы не попал в яму, в сильную яму, хорошую яму, то все эти расходники остались бы живые, и я бы ездил. Ну что, ссылочки будут в описании на бюджетные спортивные варианты и на топовые варианты, которые идут с завода. В общем, там спорт, здесь комфорт. Все, решайте вам. Все, всем удачи и пока.